Все. Руки мои греют тебя, все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, ведь неисправим у многих Так, людей. во-первых, я некоторые слова не понимаю. И тут много про любовь. Я не люблю много про любовь. Любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Только костер и тишина, руки мои греют тебя, все разбрелись. Так, очень много остановок. Остановок в куплете. Все разбрелись по парам домой, не уходи, останься со мной. Ну, в прошлом припеве, или что это? Ну, припев, как я понимаю. В прошлом припеве там была большая остановка. По парам домой, не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь не из... Много пьяных пацанов. Надеюсь, здесь никакого мата нет. Но это ведь Клава Кока и Хэнди. И Хэнди, или как Хэнси. Мата не должно быть. Правим у многих людей. Это ведь не Моргенштерн Любовь взята в кредит, а моя без или Нил Джей. тебя, ой, как болит. Ой, как болит, ой, ноет, как я из кожи вон. Ой-ой-ой. Очень много ой-ой-ой, ой-ой-ой и ой-ой-ой. Но все тебе не так, да по ниточке, помаленечку. У него что, тут раздвоение личности, что ли? Присмотритесь не на слова, а на картинку. Ну, не раздвоение личности, ну, в смысле копия его здесь стоит. Ладно, давайте дальше. Добиваюсь тебя, как птица семечка. Ты на свету Птица добивается семечка. И он так добивается кого-то. Кого-то так добивается. Все, увеличу. а я просто прохожий. Видимо, люди в поиске себе похожих. Разглядел тебя среди тысячи костров. Как может 1000 костров уместиться перед ней? Ну, перед кем-то. Как? 1000? Ну, это тысяч 6? И как они могут уместиться там на метров где-то там метров 6 или 5 квадратных метров? Только костер и тишина. Руки мои греют тебя. Я вроде бы ни разу Клаву Коку не слышал, только сейчас. Или я просто подумал, что Хэнси поет, а Клаву Коку я просто прослушал. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих Да хватит, задолбали уже пьяные пацаны нахрен. Много пьяных пацанов. людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Любовь взяли в кредит. Понятно. Трезвое сердце вроде бы стало биться, но что-то не хватает, чтобы в тебя влюбиться. Теперь тут копия Клавы Коки. Понятно. Ну, ладно, вот так вот, значит. Как я понимаю, Клава Кока очень любит петь дуэтами, а сама как-то боится, наверное, потому что я только покинула чат, знаю ее песню, которую она поет без дуэта, просто сама одна.
Мы ищем счастье где-то, хотя оно так близко. С влюбленным взглядом с тобой рядом допивает виски. Скажи, что чувствуешь, я так хочу тебя сделать счастливым. Ты не пытаешься быть кем-то и говорить красиво. А хочешь помолчи, а хочешь потанцуем. Зачем мы развели костер, который вновь задуем? И тишина. Логично, зачем мы развели костер, когда мы его снова задуем? Например, чтобы освещение было тепло, если они там куда-то в поход ушли. Руки мои Логики ноль в этой песне, конечно. греют тебя, все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит. Тут нет слов. Как если без нее, без кого-то любовь не может быть? Стоп. Я сейчас что-то сам не понимаю. Как сердце может болеть от того, что тебя какая-то девушка бросила или парень? А моя без Вообще логики ноль. тебя, ой, как болит. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот это, да. Ой-ой-ой, как будто бы ногу сломали. А моя без тебя, ой, как болит. А моя нога без тебя, ой, как болит. Нормально. Ладно, а дальше уже слушать не будем. Остановись, реклама. Короче, с вами был Леня, Лепка и Игорь. Желаю всем удачи и всем пока. Всем привет, ребята, вы на канале Лепка и Игорь, и сегодня у нас будет такое странное видео. Сейчас я настрою камеру. Блин. Ладно, так сойдет. Сегодня у нас реакция на Хэнди и Клава Кока. Хэнди и Клава Кока. Я еще ни разу такой трек не слышал, поэтому будем сегодня слушать его. Ща реклама.